Ahoj, dnes je 10.9. a sloveso dne je sloveso кашлять. Мы разберем его значение. Первое значение это кашлять, но сначала посмотрим на спряжение. Это кажется как будто глагол на ад, типа делать, я делам, ты делаешь, но нет, это неправильный глагол. Посмотрим. Я кашлю, ты кашляешь, он кашле, мы кашлeme, вы кашлете, они кашлou. Прошедшее время кашлял, кашляла, будущее время буду кашлять, но и повелительного наклонения здесь есть два формы. Кашлей, кашляйте, либо кашлей, кашлете. Ну и примеры. Мы сказали, что это в первую очередь кашлять, да? Например, кашлю уж другий týden, я кашлю уже вторую неделю. А еще это что-то нашего плевать, забить на что-то. Например, кашлю на соседей, мне плевать на соседей.